Все времена года в Абхазии хороши, но осень стоит особняком. Ее краски и запахи ни с чем не сравнимы. Вся зелень уже тронута легкой желтизной, и в это золото вкрапливаются багровые тона, создавая колоритную картину, от которой не отвести глаз. И кажется, что если бы Пушкин все же доехал до Абхазии, то именно здесь он написал бы свои знаменитые строчки: «Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса». Но еще больше Александра Сергеевича потрясли бы наши люди и гостеприимство народа. В наших деревнях еще можно встретить потомков древних нартов и все то, чем мы гордимся по сей день. Это размеренная и спокойная жизнь сельчанина, гармонично вписанная в мир Создателя. Люди живут тем, что дает природа и их собственный труд. Особое место в сборе урожая абхазов занимает виноград. Сбор черных гроздев – это целый ритуал в быту нашего народа. Существует несколько легенд о происхождении винограда в Абхазии. Одна из них гласит: у древних нартов был огромный кувшин, авадзамакян. Он явился предметом спора между братьями. И тогда Сосрыква в гневе забросил кувшин через перевал. Кувшин разбился вдребезги, а виноградные семечки рассыпались повсюду. Во всех дворах Абхазии каждую осень идет сбор винограда. Старики рассказывают о том, как собирали виноград в начале прошлого века. خزيقو باورس خزيقو جياج خزيقو اشككج خزيقا بتا صورت كرتشنيقو خالز لطوا اورس جي اكاتيكيرو اجيري ايزابيل هيقرتوا ويوجوب ينالغا وانزي حمزمس اج خان يوجادز تويقن الشكر حقيقة وسخن زنديقة زمز يجي حقوق شومز يرى الشكر زوت أخوي أبشرا. لا داج تارا أصل كلنا أقواتهم مزخلزون أمنجش ولا يحتاول أمنجش أتوخ بنا خشتك تباني زغح سوبريو أمنجش أرتنا خخ أطلق شغم دينا وجلي أجي كم فزقني كل فراني ليون وين ليلي يعرفنا أقواتي تحبسون أجي أجا أو يازوا يحيب زين يازود يحيب زين دي كلون يرشني كلون يرشني ذا كلون ويا أبغي يخشون تزحنا يحيب رشني كلون يقازن دي كلون ناس أم جاي كلون أم نيالي كلون قرأ أجرقس شبخزوم أما ويرا أولي كلو يحيحاو السنة بكو يكتشتو شو بيسقو وبس يخاو أو يالت وجه سبيرتو وبس يسيرو. Мало кто знает, что первый древний способ выжимания виноградного сока у абхазов был такой. В земле рыли яму, обкладывали глиной, затем внутри разводили огонь, обжигая стены. Виноград давили ногами, вычерпывая в глиняные кувшины.
Этот способ практиковался до начала XIX века. Позже из огромных стволов деревьев выдалбливались длинные бочки, имеющие форму лодки, под названием аях, и уже в них давили сок. Аях мог быть сделан из ольхи, он служил хозяину долгие годы. В старину даже были мастера, изготавливающие эти вытянутые бочки. Огромные деревья росли в горах, их рубили и сплавляли рекой вниз, там вылавливали и сушили. Современные абхазцы ссыпают собранный урожай в деревянные бочки, чаны, предварительно прокрутив виноград через пресс. أقلاتي تبسني هم هايود يلتح بسود ناس الجامعة يرجي شود يحوط عشان نبلاي عشان ما يحوما هو عشان وشوف ينقو أيحو كن يحمز أيحو نبلاي ناس تشناك خن بشنت يلحون سقاي لوخ وقرا وبيقرا أجام قناسوت وبريقرا أبشب قناسوت أبشب بزيخوت يكوت رخوت. Вино – главный атрибут абхазского застолья. И в радости, и в горести оно сопровождает жизнь народа не одно тысячелетие. Вино для абхазов – не только опьяняющий напиток, это повод посоревноваться за столом в любимом ораторском искусстве. Для долгого хранения молодое вино обычно сливают в большие глиняные кувшины, ахапща. В таком виде вино хранится долгие годы, набирая крепость. Естественный холод, идущий от земли, сохраняет все качества хорошего вина. Почти у каждого крестьянина был зарыт один, а то и несколько специальных неприкосновенных винных кувшинов, предназначенных только для ежегодного моления в честь таких святилищ, как Илорское, Дыдрипшское, Алзавское и другие.
исыршуа ҩызоуп, ажьа аарыцқьан илҭаԥсаны аҩыза ршны иасыркуеит, нас ианысҭаху акалмыжь ҟасҵоит. Аныҳәақәа рааноума, гьааноума, асот аџьынџьыхәагь ҟауҵо, ари алхны. В ноябре в Абхазии виноград уже окончательно дозревает, и тогда почти во всех дворах стоит этот непередаваемый запах спелого винограда.